участь у засіданні аграрної групи з приводу проблеми, яка виникла з встановлення мінімальної ставки оренду землі. Прийнято рішення. Прокоментуйте, будь ласка, власне кажучи, що На вас? Насамперед, дійсно, очень резонансний питання. 8% арендної плати у стоїмості землі. На сегодняшний день, когда приведу пример только по Береславскому району, не обрабатывается около 20 тысяч гектар земли, в том числе это 12 тысяч земель государственной собственности, 8 тысяч это паевая, то есть собственники населения Береслава. Я провел подсчеты, то приблизительно, если бы вот эти государственные земли были на сегодняшний день сданы в аренду, то фермера уплатили бы единого налога в местный бюджет Сельсовета только в 2015 году это 4,6 миллиона и если бы эта земля была роздана в аренду под 3 процента мы не говорим под 8 хотя бы под 3 даже на таких условиях я сегодня не беру в аренду да не обрабатываю то с аренды местные серсоветы получили бы 19,8 миллионов гривен дохода уже в 2015 году это мы видим проблему с одной стороны да? с другой стороны геокадастр нас не слышит. Разослали, как сегодня фермера называют, письма счастья. Уведомили нас о том, что мы должны платить арендную плату 8%. Я инициировал со своей стороны как депутат областного совета, обратился в статус правления, обратился получил информацию о средней урожайности по Херсонской области, о средних ценах по этим сельхозкультурам. Также ну, по другим инстанциям обратился. Все эти материалы дела я отправил в гражданный университет, естественно обратился к ним, чтобы они провели технико-экономические расчеты, что мы можем выращивать при такой расходной части. Да? То, есть, да, при, да, да, да. То есть на э, херсонских землях, при нашем бонусе, при нашей влаге, при арендной плате 8%, что мы можем вырастить? На сегодняшний день э, я уже получил предварительные э, э, расчеты такие, что со, э, подсолнечник будет убыточным на 17,4%, пшеница будет убыточная на 11,8%, ячмень будет убыточный на 20,3% процента. То есть это основные культуры, которые выращиваются сегодня на Херсонщине. То есть я не понимаю, что э, наши чиновники видят, что мы должны выращивать. Я как-то давал э, же интервью, что, ну, наверное, кроме конопли, ничего у нас здесь при, при таких ценах расти не будет. Э, на сегодняшний день э, охранным университетом э, было рекомендовано создать э, рабочую группу из, и привлечь к ней специалистов из института риса, института зрошения и других учреждений, которые могут разобраться в этом. То есть сегодня на нашей аграрной ради была создана такая рабочая группа, куда вошли и депутаты, и науковцы, скажем так. Также сегодня одним из в повестку дня было, был добавлен еще один вопрос. Это о том, чтобы мы рекомендовали Шафрану Игорю Анатольевичу не предпринимать каких-либо каких действий. в тобто, внутри фермеров заключать договора 8%. И те фермера, которые на сегодняшний день не готовы, не хотят, не могут заключать 8%, чтобы он не не инициировал какие-либо судебные тяжки. есть тобто, до того часа, пока не будет установлена объективно. Абсолютно верно. То есть пока если эта рабочая группа не э, примет какое-то решение, не даст ее нам в комиссию, мы не подготовим эти материалы на, обл, на областную раду, пока областной совет не вынесет своего окончательного решения, мы просим господина Шапрана, вот, почему необходимо было принять именно такое решение на сессии, Связано с тем, чтобы уже э, завтра э, наши фермера спокойно могли заниматься брачницей э, по в полях, а не полторы тысячи